Exclusive footage of an attack on a forest plantation in the Kupiansky direction near the village of Stelmakovka, LPR. Russian attack aircraft approach the enemy on 2 buggies and enter the battle directly from the wheels. They fire heavily and throw grenades at the Air Force soldiers. The fighters are supported by a direct fire tank, 050 to 111. After the attack aircraft took the first positions of the Ukrainian armed forces, the artillery began to fire at the enemy at the other end of the forest plantation, 147 and 255. Может, там пацаны затихарились просто, сидят? Они, может, в траншею запрыгнут, сейчас сделаем. Это может быть это не совпадает. Война, пиздец как. Надо был такой момент, что второй. Вот это там вот нам ебал, короче. Сколько нам? Они прям вылезли нахуй. Они прям вылезли. Егерь, вулкан на приеме. Легенда. По 115 Чигейма огонь. Вулкан на приеме. Вот он, в посадку. Еще одну огонь. Вулкан, да, расход 2. Чигем цель, нормально, молодцы. Тополь, да. Нет, Чигем пока стоим, ждем. Молодцы, попали. Вот что ли? Да. Или вот он. Цель, молодцы. Чигем, восстанавливать наводку, повнимательнее, мужики. Два разрыва ему. Раз. 20. Потом меньше. Вот это я со второго тоже 120. Тополь, цель, тополь, еще одну огонь. Чигем. Да, Чигем, запад 5, север 10. Север 20. Север 20, запад 5. Тополь, да. Ой, хорошо. Тополь, хорошо, еще одну огонь. Says RT military correspondent Alexander Simonov This prepared the ground for a further assault. Now the fighting on this section of the front continues. Pound military correspondent, sir.